Костя говорит, давайте этот сыр, либо нет, или это ты для видео. Нет, я конечно. Не нет, давай, давай. Но давай сейчас попробуем. Да. Это... Твердый я попробую, потому что у меня жена любит твердый. Я возьму маленький кусочек, а тот детям школу. Там аккуратно воск я могу его подрезать, либо. А я. Я люблю. Вот так делать. Ну, он вкусный, слушай. Да, это Голландия, дело Old Amsterdam и выдержки. Блин, прикольно, он даже хрустит, да? Это там он так Но должен? С кристалликами, хрустит? да? С кристалликами? Да, с он под вино идеально подходит. Офигенно, да, именно под красное вино. Еще раз сколько он стоит? Он стоит 1180 килограмм. Именно а? этот вид. А ну покажи, как он называется. Давай я покажу людям, чтобы... Даже проще сделать, чтобы. Чтобы сразу дали. Очень прикольно. Вот именно под красное вино. с виноградиком. Сейчас покажу, что было красивее, да. Это он, от Амстердам, Голландия делает, даже вот если, о, вот так красиво. Да. Угу. Все, вот, вот вам прям советую, кто кому нравится вот э, сыр с вином, бомба. Хотя говорят, что нельзя сыр с вином, да? <сёк> Я Не знаю, кто это говорит, наоборот, это вкусно. Да, это вкусно. Вино полезно. Так, так что Мотор, приходите. отлично. Приходите, зовут Константин, это киевский рынок, центральный вход и сыр. И еще сейчас, у тебя соевый соус есть? <сёк> uh, ну, сейчас на данный момент хорошего нету, есть... Э, Голландия, Каня. А что, ш... а кстати, у тебя еще есть? Я смотрю, у тебя тут и... Много и оливковое масло, но именно по соевому а ничего это... не подскажу, но подскажу по... Сейчас я его не могу найти. вообще для этого Я как смотрю, будет? я смотрю, у тебя есть вот эти вот палочки для... Совоярди, да, есть. соло да? да? куча всего А, есть, а это соусы как какие-то новые, да? Соусы вот эти вот. Очень классные. Красный Виктор тоже советовал. Да? Бартер, немецкие. А что это за соус? Это получается на основе томата. Он идет без глютена, без сахара, без ничего. Именно на хорошей натуральной основе. Это, это... Вот, если идеально, вот вся а, линейка почти. Да. А, почти Сейчас покажу линейка. вам соусы это какие. Это И тоже Виктор советует. О, о сынок мало, да, не хочет крутить Мало меня. где они есть, да, это поедет. прям хорошего качества. А это для чего там? А, ну я смотрю, это паприка, просто да, тут есть. Для, для салата, для мяса, да. Чесночные, есть коктейльные чисто для рыбы. Слушай, а дорогой, в общем? Не, 120, маленький, 150%. Но цена нормальная. Для хорошего соуса это нормальная цена. Все, так что приходите, это киевский рынок, прямо напротив входа. Если уже Виктор рекомендует, то я тоже могу рекомендовать Пока.